Она была в большей степени направлена на поддержку малого и среднего бизнеса в условиях ковид. То есть в нашем случае все понимали, что бизнес может остановиться, экономика может остановиться, никто не понимал, какие могут быть последствия. Те процентные ставки, которые были приняты на тот момент, они, по сути дела, были революционными, они давали бизнесу возможность значительно сэкономить на своих финансовых затратах. Сейчас эти ставки, они, можно сказать, являются рыночными по верхней планке. По нижней планке есть программы, которые также поддерживают малый и средний бизнес в условиях кризиса. 3-5% это, по сути дела, не является рыночной ставкой. И, на мой взгляд, эта программа, она носит дискриминационный характер в некоторой части для тех предприятий, которые не могут себе позволить, или для тех предприятий, которым отказано в получении кредита. Если смотреть глубже, то большая часть кредитов, которые были выданы в рамках этой программы, они были выданы предприятиям для рефинансирования ранее полученных кредитов. То, что касается развития и поддержки нового бизнеса, то мне кажется, что данная программа здесь никак малому и среднему бизнесу не поможет, потому что есть определенные ограничения по рискам как со стороны Нацбанка, так и со стороны самих банков. То есть, по сути, мы получили всего лишь удешевление долговой нагрузки. Я не владею цифрами, но я вижу по активности банков, именно с банков средней группы, с балансами около 2 миллиардов гривен по активам, которые действительно набираются, которые утверждают стратегии, набирают персонал и утверждают новые продукты для того, чтобы войти в взаимодействие с малым и средним бизнесом. Это, в принципе, то направление, которое ранее такими банками не поддерживалось, ввиду того, что все охотились за крупным корпоративным клиентом. Сейчас этот рынок, он и ранее был в большей степени перераспределен в пользу больших банков. Сейчас этот рынок по крупным корпоративным клиентам, он остался только в тех банках, где это как-то связано с собственниками. Но с учетом ограничений Нацбанка на возможность кредитования таких компаний, им приходится, как правило, кредитоваться в других банках. И, в принципе, все сейчас пришли к тому, что каждый бизнес, будь то банк, либо другое предприятие, которое принадлежит одному собственнику, каждый сам по себе отдельно считает свою доходную часть. То, что касается малого и среднего бизнеса, эти программы позволяют, с одной стороны, диверсифицировать риски, с другой стороны увеличить клиентопоток при грамотном системном подходе, когда действительно вырабатывается и качественный продукт, и качественно обрабатывается профиль клиента. Если банк попадает в точку, то, соответственно, у него есть очень хороший потенциал для развития. И в данном случае разница в несколько процентов от тех ставок, которые предлагают крупные банки, она нивелируется именно за счет того, что эти продукты, как правило, больше подходят простым маленьким клиентам. Основная проблематика находится как раз на стороне клиента. За последнее время нужно отдать должное Национальному банку Украины, который действительно подтянул нормативную базу до того уровня, который позволяет минимизировать риски именно на уровне регулятора. То есть они грамотно установили нормы риска для новых клиентов, для новых бизнесов. Они грамотно установили требования к капиталу, который может уменьшаться из-за того, что банки кредитуют либо необеспеченных новых клиентов, либо клиенты, которые действительно заходят в проекты с большим уровнем риска. Для того, чтобы решить эту проблему, нужно реализовывать дополнительные кейсы в виде аутсорсинговых проектов, которые закроют бизнес-модель либо бизнес-процесс
вот именно вот этот разрыв, который существует между деятельностью начинающего предпринимателя либо начинающего бизнеса и тем бизнес-процессом, который уже сейчас отлажен в банках. В чем суть такого аутсорсингового проекта? Должна быть компания, которая на каком-то этапе сможет показать и рассказать новому начинающему бизнесу, какие есть требования у банка, и не то, чтобы там подтянуть его на определенный уровень благодаря каким-то дополнительным усилиям, либо скрыванию недостатков. Наоборот, нужно показать преимущества, нужно показать, какие качественные показатели должны учитываться в самом бизнесе. Нужно показать, как правильно планировать, как нужно достигать необходимых результатов, как составлять отчетность. То есть своего рода пройти небольшую школу по финансовой грамотности для того, чтобы прийти, наверное, к каким-то общепринятым стандартам ведения бизнеса в понимании банкиров. Если раньше такие виды услуг предлагались в частном порядке, либо предлагались компаниями, которые занимались только тем, что они готовили проекты, либо помогали готовить проект, так сказать, структурировать для того, чтобы привести в соответствие, либо привести к какому-то пониманию именно банкиров, кредитных сотрудников, которые должны были бы рассматривать этот проект, чтобы этот проект прошел в кредитный комитет, то сейчас системный подход именно на уровне закрытия разрывов в бизнес-процессах. Он должен дать возможность, с одной стороны, подхватить бизнес на начальной стадии и поддержать правильными советами именно в направлении качества ведения самого бизнеса, а с другой стороны, именно стать таким мостиком между банками и бизнесом для того, чтобы сами банки воспринимали и более качественно разбирались в таких бизнесах при оценке рисков. Потому что любой банковский продукт, который нужно разработать, он разрабатывается под профиль клиента. Понимание профиля клиента как раз и дает банкам возможность заходить с большим риском в бизнес-проекты с точки зрения Нацбанка, но с пониманием и закрытием именно 100% риска для того, чтобы все кредиты были возвращены.